тут долгоиграющее, что-то тут в ближайшие пару дней съестся. Но сегодня мы с вами посмотрим типичную, так сказать, продуктовую. Извините. Вы слышите это? Это у нас 18 часов 20 минут. И это у нас включилась система экстренного оповещения. Вот так в Сингапуре оповещают. Это сигнал, чтобы все включили телевизоры, радиоприемники.